Привет, дорогие друзья, а вот и я. Давно не снимала видосики, да? Объясню почему. Не объясню. Вот сейчас появился повод заснять. Короче, я сегодня работаю на китайца, и у нас снегопад сильный. Короче, смотрите. Все, снег валит. Все обледеневшее. Еле-еле поднимаюсь. Очень тяжело. Хватаюсь руками. Вот так вот. Вообще очень опасно. Малейшее соскочит что-то рука. И это китаец, и ты полетишь прямо. Вот. Осталось лезть чуть-чуть. Но я уже лезу минут 40. Ветер, не особо, но прям метет сильно, страшно. Тяжело. Вот поэтому я и не люблю китайцев. В принципе, не только на китайцев, прямая лестница. Вот. Так что вот такое у нас творится в городе. Так, ладно. Почесала я дальше. Пока.